Добрый день, меня зовут Сергей, я служу в 81-й аэромобильной бригаде, 3 БАТ, 10-я роте. Забр забрали меня, можно сказать, с рейса сняли с машины, попал я сюда. Ну, Не, не жалею, можно так сказать, что все, все равно надо, надо защищать. На нашу родину і я по-любому здесь. В цивільному житті я займався доставкою продуктів питання на ЗСУ. Після учебки ми приїхали. Я одразу був в 90-му баті, ми проходили учебку ну, злагодження в одному місці, у нас вийшло, там було і К бою в лесу нас подготавливали стрелковые, э, по, по мишеням стреляли, э, стреляли с РПГ, с, э, этого, с подствольника. Э, этот. Рассказывали, как от FPV, от Мавика от можно укрыться. Такое. И на, четвер, на четвертый день меня, э, получается, забрал третий бат к себе. И нас начали более натягивать под, можно так сказать, спецзадание. Это зачистка Киллхаус. И мы начали проходить уже злагодження в другой, в другой команде. У нас было один со мной был тоже из моих из 90 -х. Мы были в одной роте, в одном взводе на учебке. Одного со мной забрали, и одного дали с другой роты. И получилось, что мы втроем, у нас наша группа так и сложилась втроем. Мы всегда работали до того, пока Веста не ранили. Мы работали втроем. Ну, такового эмоций не было. Было более холоднокровие, чтобы понимали, куда мы едем, для чего мы туда едем и старались как-то держать светлую голову, чтобы мне не было ни, ну, ни о чем не думать, а думали только о, о нашем задании. От, отсюда мы выехали, загрузились в броню машину. На, нас привезли в заданный населенный пункт, который нам надо был. Э, Десант-Земля, мы выскочили, разошлись по, говоря, по по позициям, по которым мы до этого уже себе вы выбрали. И получается, перед нами ушло две, две, группы, две группы на, на зачистку. Мы пошли ближе к вечеру. Дошли до, до определенной точки, остались, а там переночевали в разрушенном доме. И на, на следующий день мы пошли уже зачищать на наш сектор. Там было подельно по секторам, групп было можно сказать, много, которые занимались тем же, чем и мы. Ну и начали потом свои сектора более-менее держать, занимать СПшки свои. Одну СПшку да, у нас разобрали, вокруг нас все эти <coughs> нехорошие, как говорится, люди, соседи, как так сказать, мягко, я не знаю даже что дом разобрали, сарай, над, мы сидели в погребе, над погребом был дровник, они скинули еще зажигалку на погреб, и мы тупо сидели в этом погребе, а у нас полностью все над нами горело. В погребе до такой степени поднялась температура, что под потолок ставишь чашку, минут 15-20 и делаем кофе. Ну, было около 60 градусов, там градусник лежал. И мы в нем вот так вот э, сидели три дня в этом погребе, в этой жаре. Ну, этот момент никогда не забывается, когда мы стыкнулись с противником, как это все было. Оно перед, перед глазами, можно сказать, стоит почти же постоянно. То, что... Самое главное, что мы эвакуировали нашего побратыма, чтобы побратим жив В больнице, ну живу. Получилось так, ми, ми заходимо, я захожу по центру, в, по побратим один заходить справа, немного далі від мене, один слева. І тут только ми переходимо, виходить, там ветки такий кус кустарників. Ми на нього поднимаемся, слышим автоматну очередь, я боковым зрением смотрю, побратим попадает, начинают тоже открывать огонь по, по, всем окнам, по полуподвальным помещениям, рядом времяночка была, туда по крыше, ну, куда, куда только кому можно было, где, где, могли находиться эти пидорщики. простреливали все я, второй мой побратым, -по и видим, побратым -по начинает от отползать, но сразу поняли, что он раненый. Так же самое возле меня рядом пролетали пули, я не знаю чудо можно сказать, родился в рубашке. И сразу поняли, что у нас контакт, что по, -по братым раненый и надо его оттягивать оттуда забирать. Видите, там было где-то более 100 метров до, до, до первой точки там, где его замотали. Это все равно это было красная зона, что там могла быть продолжена дальше соприкосновение у нас, контакт с противником. И оттуда мы еще где-то, наверное, около километра мы на, на тачке вот это его тянули. И это все было под открыткой, над нами и в певишке летали, и мавики могли летать. Ну, мы на это не обращали внимания, потому что нам нам на это некогда было обращать внимание. Нам надо было до, до точки когда дотянуть, до, до чтобы там полностью надать первую медицинскую помощь. Э, перевязать, сделать все правильно, чтобы у побратима нога осталась целая, рука у него прострельная ключица была на, на вылет, нога на вылет, и э, разрубанное колено, я не знаю, либо когда падал, либо когда либо прострелили. Он нам, чем он помог, он был и, ну, и в вагоне тоже. Он, ну, справный такой парнишка, что одному его было тяжело нести, вдвоем его еле тянули, он потом помогал нам, шел на коленях. Я, получается, крыл тыл. На меня попадала это. Задача, что э, чтоб оттуда никто не пошел на нас. Просто они, может, тоже они не, не поняли, что и как и какое у нас, у нас количество, количество там. Так как получается, что э, их было переважно кількість, как говорится, чем нас, и они, они дальше не, не пошли на нас, они тоже начали откатываться. Э, понятно, что значит они. Не соображали что там, как там. Просто посидели, насыпали оттуда и все. Ну, было там тоже. И с другой, с другой группы тоже ребята стыкались. Этот, наши ФПВшки помогали, разматывали их. Ребята шли, до дочищали. Так же самое там и в лесной местности. Тоже по, по, по блиндажам. Добивали их. И так, так, так же само там, и раненых встречали, которые сидят там уже, чуть ли не гангрены идут. Он сидит, не не ни рации, ничего. по, по его, его друг бросил, и все. И в основном все более так, такие, как оттуда, якуты вот эти вот узкоглазые, короче. Что я могу посоветовать но прибывшим в, наш, в нашу бригаду, это ребята запоминайте все, что вам говорят инструктора и старайтесь это все выполнять, не бойтесь физических нагрузок. Со, со, со временем вы привыкнете к этому, к весу, к всему, что вы с собой берете. С собой -то тоже при выходе на... Боевой выход, много всего брать не надо. Берешь то, что самое необходимое. Это однозначно какое-то электричество, чтобы с собой было. Какой-то небольшой сухпай. Это. Водичка это самое главное, что надо. Ну, ее тоже много с собой не возьмешь. Но можешь не взять там какую-то палку колбасы, банку тушенки, а лучше бутылку воды взять. И довольно-таки оно спасает. Так, так же самое, какую-то вкусняшку с собой кинуть в сумку сброса, какой-то сникерс, пару пачек БК, чтобы было с собой за запасного. Этот. И ну, много с собой тоже набирать нельзя, потому что это все вес, это все твое движение. Чтобы Мог выполнять свою задачу. Моя основная мотивация – это моя семья. Я себе поставил задачу, что я, я по-любому по это все пройду, дождусь от окончания, ну, окончания войны этой. И я вернусь домой целый и погуляю на четырех свадьбах. Это на своей свадьбе и троих моих детей. Если я себе поставил эту задачу, я керуюсь этой задачей. У меня со мной всегда такой маленький альбомчик, там где вся моя семья, И я керуюсь этим.